Располагайся поудобней, одевай наушники и слушай. Сегодня мы читаем рассказ Стивена Кинга «Оставшиеся в живых». 17 февраля. Отнял правую ногу до колена, но потерял много крови. Больно растает, несмотря на героин, человек пошиже давно бы умер от травматического шока. Позвольте мне ответить вопросом на вопрос. Насколько сильно пациент стремится выжить? Насколько сильно пациент хочет жить? Руки дрожат. Если они подведут меня, со мной покончено. Они не имеют права подвести меня, никакого права. Я заботился о них всю свою жизнь, холил их, так что пусть лучше и не пытаются, или им придется пожалеть об этом. По крайней мере, я не голоден. Одна из досок, оставшихся от шлюпки, треснула посередине, один конец получился острым. Я насадил на него. У меня текли слюни, но я заставил себя подождать. А затем начал думать о мясе, которое мы жарили большими кусками на решетке. У Уиллиса Хэмерсмита на Лонг-Айленде был участок с решеткой, на которой можно было зажарить целую свинью. Мы сидели на веранде в сумерках с доверху наполненными стаканами в руках и разговаривали о хирургии, о гольфе или о чем-нибудь другом, и ветерок доносил до нас сладкий запах жареной свинины, сладкий запах жареной свинины, черт возьми. Отнял другую ногу у колена. Весь день клонит в сон. Доктор, эта операция была необходима. Смешно. Руки трясутся, как у старика. Ненавижу их. Кровь под ногтями, сволочи. Помнишь этот муляж в медицинском колледже с прозрачным желудком? Я чувствую себя как он, но только я не хочу ничего рассматривать. Не так, не этак. Помню, старина, Том обычно говорил нам, приближался к вам на углу улицы, протанцовывая в своем клубном пиджаке, и вы спрашивали: ну что, Том, как у тебя с ней все прошло? И Том отвечал: не так, не этак. Старина Том, надо мне было остаться в своем квартале среди старых дружков, но я уверен, что при правильном лечении и с хорошим протезированием я буду как новенький. Я смогу вернуться сюда и рассказать людям. Вот где это случилось. Смешно. 23 февраля. Нашел дохлую рыбу, гнилую и вонючую. Съел ее, тем не менее. Хотелось блевать, но я не позволил себе. Я выживу. Закаты так прекрасны. Февраль. Не могу решиться, но должен это сделать. Но как я смогу остановить кровь из бедренной артерии? На этом уровне она огромна, как тюлень. Должен это сделать любым способом. Я пометил линию надреза на бедре. Эта часть еще достаточно мясиста. Я провел линию вот этим самым карандашом. Хорошо бы слюни перестали течь.
свое отражение в воде, обтянутый кожей череп. Интересно, зашел ли я с ума? Должно быть, я превратился в монстра, в урода. Ниже паха ничего не осталось. Голова, прикрепленная к туловищу, которое тащится по песку на локтях. Настоящий урод. Краб. Краб в отрубе. Кстати, не так ли они себя сами теперь называют? Этот парень, я несчастный краб, не дашь ли мне цент? Смешно. Говорят, что человек это то, что он ест. Ну что ж, если так, то я нисколько не изменился. Боже мой, травматический шок. Травматический шок. Никакого травматического шока не существует. Смешно. Сороковое. Видел во сне своего отца. Когда он напивался, то не мог выговорить ни слова по-английски. Впрочем, ему и нечего было выговаривать. Чертовский мудак. Я так был рад уйти из твоего дома, папочка. Ты чертов мудак. Я знал, что сделаю это, и я ушел от тебя. Так ведь, ушел на руках. Но ему же больше нечего отрезать. Вчера я отрезал уши. Левая рука моет правую, и пусть твоя левая рука не знает о том, что делает правая. Раз, два, три, четыре, пять. Вышел зайчик погулять. Смешно. Какая разница? Одна рука или другая? Мясо хорошее, хорошая еда. Спасибо тебе, Боже. Ты добр к нам всегда. У пальцев вкус пальцев.